золотые! Сегодня я вам буду показывать, что я привезла из Геническа. Надеюсь, вы знаете, что я была в Геническе. Если нет, то нажимаете на красную кнопочку подписаться, обязательно поставьте голубой лайк и нажимайте на колокольчик, чтобы не искать мои видео в ленте, они будут просто вам ходить по оповещениям. Что я купила, это вот такой телефон. Там шарик, но он куда-то за кордон ускочил. Просто когда мы шли на пляж, мы покупали палочки кукурузные, и мне попалась вот такая вот прикольная игрушка. Но мы переходим дальше. Следующая игрушка это вот такой вот Чилобреч. Какой-то, я не знаю, у него меняются лица. Тут всего 4 лица. Я это тоже с палочек достала. Мы второй раз и шли на море, и купили тоже палочки. Мне вот такой человечек попался. Очень клевый. Потом, когда я вышла с моря, то там проходила женщина, там всякие были разные украшения. И знаете, что я купила? Я купила себе каниколон. Вот такой вот он, фиолетовый. Чтобы свои волосы не красить, я вот просто вот так вот его надеваю и вот так. Там его закреплять надо, но я не буду вам показывать. Мне вот так вот идет. Ребятки, лучше же искусственную покупать, чем свои красить. Правильно же? Если правильно, то напишите мне в комментариях. В тот же день я себе купила 2 вот таких браслета. Тут написано 4 раза я люблю мамочку, а тут 4 раза я люблю папочку. Они стоили всего-то по 5 гривен. То есть за вот эти вот 2 браслета я дала всего-то 10 гривен. Это очень дешево. Потом, когда мы пошли вечером гулять, я выиграла в конкурсе вот такой вот лизун. Он уже воняет, правда, но для видео я решила его сохранить. И он упал не в песок, поэтому он чуть грязненький. Фу. Раньше он пахнул лимоном, а теперь я не знаю, чем он пахнет. Прикольно. Ладно, ой, опять его положу в банку. Закрою. Лимончика. Но мы опять пойдем дальше. Когда мы пошли в магазин, мы купили мне йогурт Локо-Моко. Наверное, вы такой знаете, он очень мне понравился. И мне попался магнитик вот такой. Он очень... Нос сегодня чешется вообще. Капец. Вот он такой красивый. Но я, конечно, всю коллекцию не соберу. Потом я опять пошла на море, и мы купили 3 вот таких прикольных магнитика. Это мама подарила моему папе, написано любимому, Арбатская стрелка, 2018 год. Потом вот Арбатская стрелка. Мне опять сообщение в лайке пришло. Кстати, подписывайтесь на мой чат в лайке. Это там тоже подписано Аня Верум. Там моя фотка, ну, как обычно. Вот такие лебеди или кто это, я чуть путаю, тоже 2018 год. И потом вот дельфины. Привет из Арбатской стрелки 2018. Уху! Мне так он нравится, он безумно мне нравится, он такой милый. Мне купили такие 2 прикольных браслета. Вот такой первый. И вот второй, он тут разбирается чуть-чуть, то есть я могу на свою руку сделать, змея, это на ДНК чуть похоже, ну просто не тот цвет. Но мы переходим к самому последнему и самому такому интересному. Поехали! Ребят, что я хотела показать. Он светится так прикольно в темноте. Мы со своей подругой Лерой. Кстати, если ты меня видишь, привет. Мы купили одинаковые браслеты. Только у меня фиолетовый, у него розовый. Он так светится классно. Я просто не могу. Вот постоянно, если куда-то ночью иду гулять, я постоянно этот браслет делаю. Он очень мне нравится. Всем спасибо за просмотр. Ставьте опять же такие лайки. Оставляйте комментарии. И, ребятки, я хочу снять видео вопрос-ответ, поэтому пишите в комментариях мне свои вопросы. Я отберу 10 самых крутых вопросов и отвечу. Поэтому задавайте очень крутые вопросы. И всем пока. Люблю вас.